я снимаю уже последнюю стирку. И хотел еще вам порекомендовать свой канал, который снимаю игры, телефоны и про другие вещи. И я вам скину чуть позже ссылку. И она будет в описании. Ну, телефон снимаю. Особенно вот такой. Телефон снимаю. Где-то он что-то. Ну, короче. Ой. Чуть. Это 13 минут уже будет. Сейчас 14. Так. Сейчас свет пойду выключу и продолжу видео. Ну, короче, вот это все снимаю. Сейчас будет отжим. Сейчас миску возьму. Как-то уже насос расшумелся. Просто камеру случайно нажал. Пойду включу свет. Разбуделся.
А, все понятно, это миска. Миску нечаянно тут поставим. Так, начнем с этого все. Да, должен будет, да? Ну, то, что стиралка долго срабатывает аж, что издается такой звукватуры. Ой.